Что мы видим? Большая оказия вырвала болтик. Стабилизатор. Надо сейчас подкручивать. При ближайшем рассмотрении видно, что резьба нарезана. Родные болты идут 10 на 1,5 метрическая резьба. Ну ничего не было, банально пересверлить и развернуть на 15. Соответственно, надо было привлечь Яшу Свердлова для увеличения одного этого места. Ну вот, подобрал из закромов болтик, такой же головкой, закрома. Честно говоря, я больше шпить уволил. Думал, привлекать сварочек сегодня. Ну ничего, дадим еще один шанс болтам. Всем пока, удачи.